выступ, можно сказать, ветеране, но не можете говорить так про девочек, можно сказать, ветеранши нашего клуба. Давайте сейчас пооблудим. Дякуем, еще с нами команда КВН Горька. Ну вот почему так всегда? Ожидания не совпадают с нашей реальностью. Вот прикинь, сидишь дома одна, вызвала газовщика. Звонок в дверь, открываем дверь, пришел газовщик. Marching, afraid, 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 в нашем выступлении будет мало чем отличаться от того, что только что вы увидели, но конечно же вы ожидаете увидеть женскую сборную КВН. В нашей команде КВН есть человек, который не пьет кашту, но не в нашей. Для тех, кто забыл и кто желает познакомиться на денька. Наденька единственная блондинка в Украине, которая в телефоне, в меню выбирает салат Местер». Наташенька, первый человек в стране, который провел первую брачную ночь, первые брачные сутки. Светочка. Света, женщина, после секса с которой ребята не идут курить, они тупо начинают колоться. Хвилинка политичной агитации. Я Наталья Королевская. И у меня есть мечта про красивую, богатую, счастливую страну. Я Анжелика Лабунская. І у мене є мрія, великий, сильний, квітучий бардичів. А я Сніжана Волгунська. І у мене є мрія. Я не хочу в політику, я тупо хочу закурити. <звіць> Наташа, що? <звіць> <поць> <поць> Моя там вчора подруги на форумі обіділи. Ми сказали, що в мене муж як дуос. Та в смысле? Ну не у дві карточки в больниці. К вашому німанню зарісовочка качілі. Как у лошади что такие красивые большие не по бокам головы Надька, ребят короче меня в городе все знают как ломборджини да? да потому что во мне 220 лошадиных сил Красоты в Андрушевке. Девушка, ну другу, наша более красивее. Ну, повернись, Ляля, повернись на ко мне. Лицом повернись. Лицом. Ага, сейчас, секундочку. Ну, реально лучше стало. два гривен. Это кушла, как от создателей сериала «Дневники вампира» житомирская версия «Ночники люцины». Світлана! Світлана стає на ваги! Сектор приз на барабані! Дорогі друзі! Новина, новинка культури на місць автодор 2012 побітіла первокурсниця Галя. Яка на конкурсі мой коньок» хряпнула чекушку кушку за <плес> Велике прохання адміністрації каньона не включати громку музику, тому що у ваших туалетах сп'ять люди. <плес> Дівочки, всі сюди. неприятнейшее известие я ненавижу социальные сети Ну вчора як людина вылезла помити вікна, да сразу вконтакте вконтакте комментарии спайдермен уже не тот Девочки! Девочки, а шо, мне мэр, же мер Житомира, всегда нравился! И это! Девочки! Девочки, сейчас на собственность! О, Молодец, все. <плодисменты> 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 Спектр все! Гуленко. Молодые люди. Пожалуйста. Готовили финальный танец. Ну, очі. Давайте так. 15 секунд и щедро. Забирай у нас хочешь? на 15 секунд. Да. Окей? Да. Давай. Сейчас бы сказать вам, если вас любят молодые люди, если они вас добиваются, ну тогда дайте им окольцевать себя. Обязательно, да, конечно. Вау, Стас!